Короче, вот все сделал, но шум пропал. Нету, не свистит. Сейчас вот точно не свистит. А сделал, знаете что? Просто взял штатную антенна, провод. Видно, нет. Просто на землю замотал скотчем. Землю скотчем замотал. И все, и фон пропал. Нету шума. Все хорошо. Вот так устранил еще одну неполадку китайской магнитолы. Всем спасибо.